Ой, откуда айсберг взялся? И пингвин вот появлялся. С айсберга пингвин упал, крылышко себе сломал. Ему помощь оказали, крылышко забинтовали. В жаре айсберг оставался, и в потоп он превращался. От потопа все спасались, к нам на стол они забрались. Я перчатки с пачки брал, ее сильно надувал. Как круги перчатки брали, и на них мы уплывали. Малыш сел, не удержался, под водой он оказался. К лестнице я доплывал, в окне катер увидал. С окна в катер я скакал, но на ветках повисал. Эй, спасатели, плывите, из воды меня спасите. Медсестра меня спасала, а слониха поднимала. Тетя слон, меня втяните и на катер запустите. Кобот воздух выдувает, всех на катер отправляет. К нам слониха прилетала, и вода вдруг убывала. Ой, лечу! Телевизор я просил, папа мне его купил. Сестра папу умоляла, себе телек отобрала. Трудно-трудно с сестрой жить, все приходится делить. Сестре нужно уступать, мои вещи отдавать. План я начал выполнять, телевизор чтоб забрать. Она сама его отдаст. Быстро краски я достал, себя я в зомби превращал. В коробку черную влезаю и сестру с нее пугаю. На пульт сестра сильнее жала, но меня не отключала. Вещи вновь все возвращал, сестру с папой просто ждал. Страшный телек забирай, его львенку отдавай. Руки львенок забыл смыть, смог меня перехитрить. Умереть, как вас, не знаю, телек, значит, забираю. Чтобы телек нам забрать, папу нужно напугать. Зомби-папа испугался. Телевизор нам достался. Некрасиво, уберите, платье новое найдите. Пусть их носит кто другой, этот стиль совсем не мой. Вот так чудеса бывают, платья по небу летают. Платье я догнать пыталась, но лишь пяка мне досталось. И куда все так спешат? На праздник все попасть хотят. Как красиво там внутри, мне без платья не войти. Как до дома нам дойти? Как нам лужи перейти? Знаю я, как все исправить, девочек как в дом доставить. Вы в тележку полезайте, лист как зонтик применяйте. Лужи грязи не боимся, мы по ним на праздник мчимся. Я дойти бы не смогла, если б львица не везла. Львица, ты не унывай, ко мне в кресло залезай. Тебя к себе я приглашаю, платье, львица, подними и сапожки ты сними. Каблучки я надевала, шаг ступила и упала. Продукты скучно покупать, пришло время погонять. Средь товаров быстро мчали и в рулоны заезжали. Вот так братец накатался, в мумию он превращался. Всю бумагу я срывала, поросенка возвращала. Негде мне тележку взять, ее буду рисовать. Вот тележка появилась, ко мне свинка прицепилась. Деток свинка шла искать, я их смог нарисовать. На тележке я помчал, деток свинки повстречал. Чтоб никто не унывал, детям мамы рисовал. Две семейки повстречались, все они перемешались. Они идут меня ругать, скорее нужно удирать. Пока прыгал и скакал, блокнот волшебный потерял. Поросята, погодите, вот напитки вы возьмите. Рисунки воду выпивали, от воды все раскисали. Свинка мой блокнот подняла, она львенка рисовала.
Рисунок львенок так шалил, меня в тележке увозил. Нужно ветром мне лететь, чтобы в туалет успеть. Плату здесь я собираю, эскалатор охраняю. Если хочешь вниз спуститься, монетой нужно поделиться. Не хочу с тобой делиться, рядом я смогу спуститься. Эскалатор вверх бежит, львенок вниз быстрее мчит. Эскалатор побеждает, он меня вверх поднимает. Как же нужно исхитриться, чтобы вниз быстрее спуститься. На доске я вниз скатился, но вверху вновь очутился. Плати и езжай тут. Нет монеток для тебя. Кое-что придумал я. Эй, малышка, погоди. За веревку вниз тяни. Баннер со стены спустили, эскалатор застелили. Я на баннер залезаю, словно с горки вниз съезжаю. Ах ты, львенок, вот нахал, он бесплатно вниз съезжал. От оплаты откажусь, лучше с горки я скачусь. И че-че-че, не станем деньги отдавать, бесплатно веселее съезжать. Да, я ведьму обхитрил, только воду я забыл. Ведьму снова я дразнил, вмиг бутылки получил. Из магазина я вернулась, беспорядку ужаснулась. Как они носки снимают, всюду их зачем бросают? Устала всем напоминать, носки за всеми собирать. Из холодильника достала, с кактуса носок снимала. Только все носки собрала, тут арава прибежала. Мимо ветром все промчали, вновь носки все разбросали. Сил моих уж не хватает. Пылесос пусть собирает. Я программу написала, носки искать я обучала. Робот-сканер свой включает, носки по полу собирает. По цветам носки берет и отдельно их кладет. Вот зеленые всосал, все носки вокруг собрал. Хотел робот продолжать, стал носки с меня снимать. Носки с ног ты не бери. К вам малыш не прибегал? Нет его. Куда пропал? Носки с фото отрезала, пылесосу показала. Пылесос след сразу взял и носки искать помчал. Я носки определяю, совпадение выявляю. Миссию я выполнял, носки на базу доставлял. Куда орк вновь подевался? Официант, сюда идите и заказ вы мой примите. Меня орк не замечает и заказ не принимает. Нет, не буду я терпеть, буду я назло шуметь. Прекратите этот гам, я меню сейчас вам дам. Меню ценой так напугало, что лишь воду заказала. Ваш заказ вот принимайте, с аппетитом все съедайте. Упс, тележка шевелилась, вишня с тортика скатилась. Язык за вишней устремился, проглотил и подавился. Официант прямо отжигает, танцевать он приглашает. Орк совсем не танцевал, заболел он и упал. Я водой его полила, но ничуть не оживила. Вместо нужное нажала, вишня сразу вылетала. Воду выпить я хочу, за нее я заплачу. Все, что хочешь, выбирай, все бесплатно получай. Как у Хрюши я желала, ее торт я получала. Всех мы мигом обгоняли, на платформы заезжали. Стойте, дети, не шалите, место вы освободите. Не детей он вверх катает, старичков он поднимает. Пластилин, пластилин, любим мы играться с ним. Можно бороду слепить и как дедушка ходить. Мы себя гримировали, на подъемник залезали. Борода вдруг отвалилась, прям на орка приземлилась.
Шалунишки, подождите! От меня не убежите! В пластилине орк валялся. Мимо дедушка промчался. Тормоз дедушкин сломался. Он сбивал все и врезался. Шар хотим большой слепить. Деда им остановить. Шарик орк наш отбивает. Шарик дедушку спасает. Эй, ребята, вы смотрите. Кровать крутую оцените. Мы нести кровать устали. Ой-ой-ой, кровать роняли. Вот кроватка золотая. В мире есть одна такая. Пора всем вам лайк нажать. Себе кровать пора собрать. Я отходы собираю, в них вторую жизнь вдыхаю. Кровать из мусора собрала, кучу лайков получала. Чтобы столько лайков взять, надо золото скрывать. Черным все зарисовала, в интернете показала. Поток лайков повалил. Папа вдруг полив включил. Вода фонтаном побежала, папу в дом она прогнала. Ну вот, снова надо красить. Мы бедные зверушки, под небом мы живем. Мы прижимаем ушки, постройте вы нам дом. Я кроватку распилила, зверям домик мастерила. В них скорее вы бегите. Дружно и в тепле живите. Каблук к дереву прибился, и скворечник получился. Как все это увидали, миллионы лайков слали.